Доброго ранку, шановні друзі. В ефірі Спортивний ранок. І сьогодні ми будемо говорити з вами про фігурне катання. Привід у нас більш ніж доречний. Сьогодні в гості завітав на наш телеканал Антон Ковалевський, п'ятиразовий чемпіон України, учасник чемпіонатів світу, Європи, двох Олімпійських ігор. Не побоюсь цього слова, один із найкращих фігуристів у новітній історії Незалежної України. Хоча насправді, як на жаль, доводиться констатувати, у нас не так багато фігуристів в Україні. Тож, сьогодні разом з Антоном, ми будемо говорити про фігурне катання. Антон дійсно великий професіонал, і ми йому дякуємо, що він прийшов до нашої студії. Антоне, доброго ранку. Здравствуйте, доброго, уважаеміе зрителі. Спасибо большое, що ви пригласили мене. Очень вот. Ну, Зараз можемо переходити к розговору. Антоне, в минулому році, когда тебе виповнилося всего на 25 лет, ты решил завершить свою карьеру. Какое решение мотивировало тебя тогда прийти до такого решения? Мотивация была, наверное, э вообще изначально цели были поставлены, ну, как у всех серьезных спортсменов, это всегда Олимпийские игры. У нас есть 4 года, это цикл Олимпийский все подводятся к Олимпийским играм. Вот, Олимпийский год закончился в Ванкувере. По идее, изначально я планировал закончить после Олимпиады, но так сложились обстоятельства, что я подумал, можно еще покататься годик. Вот, покатался, в принципе, очень даже неплохо, где-то успешно, где-то не очень. Вот, ну и следующим, на следующий сезон после этого сложились так обстоятельства, что у меня не было поддержки, мне не оказывали поддержку со стороны федерации, и на сегодняшний день, увы, один спортсмен по себе не может соревноваться, вести себя, вообще, как бы это в любом виде спорта, не только в нашем, я это знаю не на шутку, знаю действительно, у меня много друзей-спортсменов из абсолютно разных областей, вот, и это правда, это действительно так. Вот ты сказал про своих друзей. Я знаю, что один из найкращих твоих друзей – это Томаш Вернер, ведомый чешский фигурист. Вот как у Чехии? В Чехии, да, действительно, Томаш сейчас, он находится сейчас в Канаде. Вот. В Чехии фигурное катание я бы не сказал, что какой-то ведущий вид спорта. Оно существует, оно есть. Федерация там тоже как-то где-то борется. Вот. Но это богатый вид спорта, и они тоже, в принципе, не оказывают большой поддержки своим спортсменам. Ну, Томаш сейчас катается в Канаде, хотя выступает за Чехию. Вот такая вот история у него. После того, как ты завершил свою карьеру, чем зараз занимаешься? Сейчас, ну это как бы поверхностно скажу, это шоу-бизнес. Вот, разные всевозможные шоу, профессиональные, полупрофессиональные приглашают, мы как бы договариваемся, если все устраивает, я еду, работаю с какой-то компанией, вот. Но, в принципе, это все только на сегодняшний день, и будущего в этом я пока не вижу, так что я пока еще так, в раздумьях. То есть, в принципе, можно сказать, что ты сейчас, как артист, да. периодично ездишь на гастроли, и по сути, после завершения карьеры, ритм твоего жития особливо не изменился. А, в принципе, да. Я по сей день тренируюсь, по сей день как бы, поддерживаю форму. В любой момент могу выйти на лед, и Я очень рад всегда этому. Я очень люблю заниматься тем делом, которым я занимаюсь. То есть так как и раньше, дважды на день? Нет, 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 сейчас немножечко, немножечко меньше, вот, но тем не менее в том же спортивном ритме. Сейчас ты прилетел до Киева, нещодавно, насколько я знаю, был в Німеччині. Был у своего тренера Михаила Михаэля Хута. Как он там поживает, какие с ним отношения? У него все хорошо, все отлично. Я очень рад за мою команду, с которой я работал Жил, тренировался в Германии. У них сейчас, как бы, можно сказать, пошел пик такой. У меня есть очень хорошая подружка по команде Каролина Костнер, итальянка, чемпионка Европы. Чемпионка Европы и, и призерка чемпионов мира. Ну, вот, как бы сейчас у нее более-менее такой период в жизни, когда, наверное, она в своей лучшей форме. Вот, И посмотрим, сейчас будущий чемпионат мира, покажет это или не покажет. Загалом за фигурным катанием следуешь? Эм, Чемпионаты да. Украины. Ярослав, это, это моя жизнь. Это действительно мой спорт. И, конечно же, слежу не так, как раньше. Вот, но тем не менее, мне всегда приятно узнать что-то там про своих товарищей, про друзей, как, кто, где, что. Это всегда, это, это моя жизнь, действительно. От багато років, що ми з тобою знайомі, періодично зустрічалися і на чемпіонатах України. Я бачив, в яких теплих ти стосунках з нашими українськими фігуристами це зрозуміло. От, і з ким зараз підтримуєш найбільше зв'язок уже після того, як завершив активну кар'єру? Із фігуристів? Із так, так. фігуристів. Там Тетяна Волосов. Так, да, з Татьяною немножечко менше, але дійсно ми как бы, підтримуємо отношения переписуємося іноді там. общаемся она в москве ну, там ритм жизни совершенно другой сумасшедший вот поэтому она не не все успевает а мы как можем так и общаемся да действительно поддерживаем отношения а, криминальные мос... кроме нее ну все все мои фигуристы с мое поколение с которыми я Тренировался, с которыми я соревновался, с которыми по совместительству где-то мы работали на сборах, еще где-то. Конечно же, отношения остались. У меня очень близкие отношения с российскими спортсменами. Ну, так сложилась жизнь. С... Есть канадцы, есть американцы, которые тоже, в принципе, там в том же русле. Кто-то работает в шоу, где-то вот я встречался сейчас, был в Америке, работал тоже в профессиональном шоу. Там было много спортсменов, бывших, с которыми я соревновался и мы сейчас артисты, в принципе. То есть... Ну вот в Америке, скажем так, гидно оценивать выступы колышних фигуристов? А, наверное, да. Наверное, действительно, да. Я бы так сказал. То в принципе, на життя выстачает после того, карьеру я карьеру закинчив. Ну, в этом плане да, но всегда же хочется чего-то такого, какого-то для души больше. Америка — это Америка, у же наша страна есть. От, якщо говорити про нашу країну, звісно, тут ситуація кардинально інша, ніж в Америці. Е, яке фігурне катання от ти бачиш зараз в Україні? Тобто які перспективи, що нас очікує в майбутньому? Ти знаєш, це такий достатньо складний питання. Наскільки я віжу, смотрю, ну от наблюдаю. Увы, на сегодняшний день фигурное катание в Украине не в лучшей своей форме. Э -э как бы, если не сказать, в худшей. Но, тем не менее, будем надеяться, что подрастающее поколение, там вот это вот, которое сейчас совсем маленькое, возможно, оно там выстрелит через там, несколько энное количество лет. Пока, пока, увы, ситуация не лучшим образом складывается. Що ж, Антоне, дякуємо тобі за те, що ти прийшов Спасибо до большое. нашої студії. Ми бажаємо, щоб всі твої плани і всі твої мрії, до яких ти прагнеш, обов'язково здійснювалися. І, шановні друзі, давайте на завершення подивимося. Короткий фрагмент відео із минулорічного чемпіонату світу по фігурному катанню, де Антон Ковалевський посів 16-те місце. Коротка програма зараз на ваших екранах. А тобі, Антоне, я ще раз Спасибо дякую большое. і до нових зустрічей. Всього добро!